Сустрик нравится белый волк. Да, Шустрик? Вот так. Вот так ему нравится белый волк, чтобы нас начал так лапать лапками. Эляс. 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 Элес. Вот так. Вот так. А вот а так. А вот так. А вот так. А вот так. Белый волк. Вс ты хоть да, вовка? Вот так. Белый волк. Шустрик, шустрик хочет побачить Собачка такая. Мамы, сюда, здесь собачка у нас такая. Та белый волк у нас с леса, вот такие красивый. Масик вот такой, видишь, какой собачка. Шустрик сильно любит собачек, все котиков. Шустрик очень любит, да, мальчик? Шустрик, ты любишь всегда? Сюстик всех любит. Це я, чтобы не отвлекать, других не выпускала. Чтобы не отвлекать Сютлика и Вовка. Опа! Сустрик, ты что, ему подушечку дал? Чтобы Вовку тепленько, тепленько было, да? Чтобы Вовку тепленько было. Хотел поделиться подушечкой. Мальчик. Вот так. Вот так. Вот, наконец-то, наконец-то, наконец-то. Хоть понюхать, хоть не упади только. Хоть понюхать. Вот это за белый вовк такие у нас гарный. Такие гарный белый вовк. Мама его так любит. Бози, бози, бози. И сестрик его любит так сильно. Ну, как его можно было так обидеть? Как? Как можно было побить такую собачку? Я не знаю. Як і всіх жалко, що їх б'ють, убивають, вивозять на смерть. Це ж у когось жив, його ж купляли колись, виростили і взяли, викинули, бо він больненький, бо він... в нього епілепсія і держання мочі і кала. А видно, купили собі нового, а этого викинули, щоб не усипляти на трасу. До да, мамочки. Ось Ой, тут. Тако... Ой, испугался, сустрик чуть-чуть. Сумстрик, Сумстрик. Боже, боже, какой белый волк. Боже, шустрик, ну ты любишь всех. И мама вас так любит сильно. Мама любит вас сильно, моих деточек.